Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Бропи, и сегодня мы... О, как это не выглядит! Сегодня мы поиграем в Кертберт, ну, то есть в летучую мышь, или же птичку-мышь, которая стала мышью, непонятно по какой причине. Так, здесь можно начать тач, то старт, все, погнали. Так, хорошо. У нас загрузка мира какого-то. Просто я здесь один какой-то буквально уровень прошел такой, бля, что мне заснять? Так, смотрите, маленький котик, который жил спокойно на своей родной, маленькой, хорошенькой планете. Но вдруг... Бум! И бедного котика пошвыряло по всем вот этим орбитам, вот, да. И он летит на совершенно чужую планету. Так, какая-то планета удивилась и такая, что произошло? И, короче, мы сейчас будем играть за этого маленького котика. Смотрите, вот. Так, сейчас попробуйте сделать так. Вот так, вот так, вот так. Вот так, да, хорошо, все, вот так вот. Так, все, смотрите, здесь, короче, есть коронка какая-то. Мы можем двигаться, как очень нежненький котик. Я бы сказала даже, что это летучая мышь. Или это котомышь. Ну, не знаю, мне больше нравится котомышь. Смотрите, давайте заберем вот эту вот коронку. Там, кстати, что это такое? Это что, единороги маленькие? Что это? Так, короче, погнали. Вот на эти штучки наступаем. Бум, и вот сюда. Дальше я уже не проходил. Все, я вам честно этот раз говорю. Так, хорошо, что-то загрузка у меня подлагивает. Так. Прыжок и зажать. Вот так. Не-не-не-не-не-не. О, получилось. Есть. На самом деле, это, наверное, будет сейчас легко, потому что, ну, как бы, самое первое все. Так, оп, аккуратно. Может, сюда. Ну-ка, давайте сюда попробуем. И, да, получилось. Там есть коронка и ключик. Давайте сначала коронку заберем. Что это за коронка? Ой-ой-ой-ой, лучше так не делать. А то я сделаю так сейчас. И не-не-не, я котик-король. Так, забираем ключик. И куда нам дальше? Вон туда. Понял, а как-то... надо, наверное, по такой же схеме. Так, давайте вот так вот, на прыжках. Мы же... Ой, блин. Только не говори... застрял. И забираемся вот в этот какой-то портал. Короче, какие-то порталы. Всякие штуки-дрюки. Всякие портальчики, мортальчики. Так, а это что? Какие-то коробочки. Их можно толкать, как мы это делали в Нихилумбере. Так, вон ключик. Аккуратно перелетаем сюда. Так, и вот туда. Все, отлично. А тут есть корона? Ладно, нету. Вон, как сюда пробрать. Я, кажется, знаю, как там же была вторая коробка. Думаю, что она? Так, аккуратно. И сюда, и сюда, и сюда. Оп, все. И сталкиваем, наверное, эту коробку. И как по идее... Так, и по идее нам должен был открыться тут проход, да? Так, сейчас я... Вот так. Все. Ой, ё-моё, я чуть не упал. Так, вот сюда. А то просто я что-то не думал, что я долечу с такого расстояния. До того... Давай. Фух. Птички, да я же ваш собрат, я просто котик. Ну ладно, возможно, я летучая мышь, но... Ладно, какая разница, ну я же все-таки котик-мышь. Кота-мышь, ой, это что? Тут какие-то жукастые черносливы. Так, а куда нам тут шипы? Аккуратно. Так, отлично. Ну-ка, что там? Ну-ка, что тут? Ой, что это? Так, я нажала на какую-то кнопку, что-то ничего не вышло. Так, здесь какой-то гриб, или что это за слаймик? Хорошо, значит, нам нужно вон туда, наверное. Так, бум-бум. Ой, прятаться от них. Так, хорошо. Коробочка есть. Толкать. Ай-яй-яй, я ее боюсь. Толкаем коробочку куда-то. Ай-яй-яй, я боюсь этих... Что это за молоко? Чуваки, что это за молоко? Я только сейчас заметил, что это реально какое-то молоко. Бесплатное молоко. Так, вот так. Не, пау. Я упал в бездну. Только не говорите, что все заново. Так, а куда нам нужно поставить что-то там? Так, аккуратно. Кстати, знаете, эта вот игра мне напоминает... Ай-яй-яй, да что ж такое? Эта игра мне напоминает одну игру. Да, действительно. Целебри, или как она, Целестри называлась. Там, короче, ты играешь за какую-то анимешную девочку. Вот, у меня, кстати, еще одна реклама выскочила. Давайте я... Так, хорошо. Вот, там было, типа... Так, сейчас, я готов. Так, пацаны и девчонки, вроде как игра называлась Целестри, и там ты играешь за какую-то анимешную девчонку. Эта игра очень бомбежная, так сказать. Так, толкаем эту коробочку. Нет, это уже не толкаем. Все. Так, аккуратно толкаем. Нет. Все, толкаем.
О, видели, там что-то сверху открылось? Блин, я опять, я испугалась. Слушай, мне кажется, я... Ну, попробовать все-таки стоит. Давай. Нет, у нас не получится. Dead. I'm dead inside. Save me. Как там песня пелась? Так, хорошо. Мы уже знаем технику. Давайте быстрее туда. Так, нет, мы уже не успеем, потому что... Оп. Знаете, как в террарии, вон те коробочки. Оп. Все. Толкаем. Баскат называется уровень, походу. Баскат. Это типа пилы. А нам наверх, что ли, куда-то туда? Я не понимаю. Так, может туда куда-то нам надо. Оп, все, отлично. Так, может эту кнопку нажать? Может что-то произойдет хотя бы. О, чуваки, все-таки сработало. Я думал, что надо тут делать. Хорошо, все. Блин, надеюсь, что звуки здесь есть. Просто я звуков не слышу, но надеюсь, звуки на записи будут вообще. Вот так вот сделаю куда-нибудь, вот так посерединке, а то страшно просто так потом перезаписывать. И типа ты уже не с первой попытки, будет не так клево. Вот сюда, аккуратно, вот сюда, наверх. Оп. Ау, там были шаги, шпастые шары. Оп. Я в такие игры, типа такого жанра, я уже много раз играл, конечно, поэтому это не составляет мне какого-то прям особого труда. Я ведь профессиональная летучая мистер Мышь. И, кстати, я прохожу сквозь эту штуку. Это нормально? Ну, думаю, нормально. Это как платформа типа действует. Так, все, аккуратно. Так, оп. Так, хорошо. Хоп. Оп. О, все, мы забрали коронку. Я еще даже не заметил, что это там корона была. Ой, хорошо, так, все. Нам дальше сюда, походу. Так. Оп, погнали вот сюда. Теперь вот сюда. Я вижу уже портальчик. Ой, я чуть молоко это не упал. Будем называть это молоко. Потому что, не знаю. Кстати, вот этот шипастый шарик мне напоминает что-то из Марио. Так, здесь опять вот эти пилы. Давайте летим. Все, долетели до платформочки. Нет, я упал. Я маленький котик, который упал. Хоп. Аккуратно, чуваки. О, давай летим. Хоп, все, пролетели. Давай летим. Все, пролетели. Так, здесь нужен, походу, ключик. Ну, просто там замочки. Так, оп. Так. И все получилось. Тут как? Ну, по идее, должно сил наших хватить. Не. Ой, я чуть не упал. Что там? Так, нам надо туда. Ау. Испугался. Ау. Тут коронка находится, тут корона, на самом деле. Так, хорошо, понятно. Так, надо, чтобы вот эта штука вот здесь оказалась, и все. Все, отлично, чуваки, да мы же вообще профессионалы. Куда нам вниз? Оп, это мне страшно так сделал. Оп, ой, зачем я это сделал, чуваки? Мне кажется, мне нужно было назад просто идти. Оп. Все, отлично. Все хорошо. Тут открылся проход, из которого мы ключиком подобрали. Да, отлично, чуваки, мы забираем всякие короны и забираем ключи. Да мы же вообще профессионалы. Ну, эта игра пока что легкая. Так. Ай, что она ломается? Так, не надо, аккуратненько. Ой. Так, все. Я такие штуки боюсь. Что-то они так страшно. Там шипы. Я понял, походу, смысл этого уровня. Их можно... Ай, я напугался. Хоп. И да. Мы, наверное, будем так спускаться в самый низ. Молоко. Чертово молоко. И, ребята, если вы пьете молоко, и оно вас убивает, значит, это молоко токсично. Ой, слушайте, мне кажется, я над этим уровнем буду долго мучиться, потому что он какой-то сложный. Хоп, давай. Не. Вот говорю же, что я сейчас уже умру, у меня уже 7 смертей. Давайте аккуратно вот сюда, потом бум, вот сюда. Слушайте, у меня даже тактика появилась. Давайте тактику не будем нарушать. Хоп. О, все, отлично, мы сюда прошли. Так, господи. Так, там коронка есть. Мне кажется, я туда не заберусь. Так, не получилось. Давайте. Хоп. Да, кстати, вот люблю вот такого типа игры. Так, вот просто они, знаете, такие красивенькие. Что это за флаг? Тут какой-то у нас флаг. Я что-то забрал какой-то флаг. Это чекпоинт или что? Нет, опять эта штука. Эта штука. Так, хорошо. Все, перепрыгиваем, ребят. Так, все. И вот сюда, и вот сюда. Не-не-не, вот сюда. Фух.
Фух, мы успели, чуваки. Так, нам нужно забрать эту коронку, ребят. Мы же не можем без короны. Так, все, давай, котик. О, все шикарно, чуваки. Походу, все заново проходить, конечно. Ну ладно, это было легко достаточно. Слушайте, мне кажется, это не будет так легко, когда мы будем это делать уже вот так. Так, хоп. Так, хорошо. Хоп. О, блин, я думаю, я не справлюсь на самом деле, потому что такой сложненький было. Я чуть не уперся вот в эту штуку ушком своим каким-то. Так, молоко снова. Чё это? Тут какая-то штука на молоко упала. О, грибочек из Марио. Так. Ой-ой-ой, подожди. Что это за стена плоти из террарии? Слушайте, я могу на него запрыгнуть? Да, могу. Так, оп. Если так, хоп, и убежать. О, да, сработает. Так, сюда забраться. Походу, надо по этим платформам вот так. И я не уверен, что на этой штуке можно долго стоять, потому что она мне что-то доверие не внушает. Внушение не вдуряет, как я говорил. Так, хоп, перепрыгиваю. Ой, тут еще одна, ё-моё, я что-то не заметила. Так, паркур. 80-го эволя. Так, хоп. Да что ж такое? В самый низ. Хоп. Tower of Hell там где-то в уголке плачет. Так, паркурим по этим штукам. Ай. Они еще и трясутся. Ой, я коронку забрал. Круто. Так, вон я снизу вижу проход. Ё-моё, там шипы были. Так, все. У нас снова переход на следующий уровень. Червячки какие-то. Что это за дерево? Что это сейчас было, чуваки? Ладно, я не понял, ну ладно. Бежим куда-то. В молоко уж 100% не бежим. Хоп. Блокстрайк такой играл. Кто не знает, что такое блокстрайк, тот не знает. Кстати, я прохожу сквозь текстурку. Я котик, который умеет проходить сквозь текстурку. Хоп, я прям счетырил и сломался здесь. Ой-ой-ой, что-то он мне в доверие не внушает. Дарение не вдуряет, что-то, короче, такое. Так, блин, что это такое? Там шипы какие-то. Ай-яй-яй, страшно. Оп. Ай-яй-яй, чувак. Слушайте, он врезался. Аккуратно. Хоп. И не, ай-яй-яй. Еще один такой там. Пробегаем тут через шипы. Хоп. Видите, как я могу? Видите? Хоп. И хоп. Я профессионал в этой игре. Она какая-то легкая слишком пока что. Я не уверен, что она будет такая легкая на протяжении всей игры. Так, хорошо. Так. Надеюсь, эти шипы не будут на нас падать. Оп. Ай, чё, блин, мне? Я не заметил, что там какой-то жучочек был. Слушайте, игра затягивающая какая-то. Хоп, вот так, да? Вот так, оп, вот так. Бум, вот так. Долетел. Хоп, да блин, там пила эта дурацкая была. Черт, так, вот так, бум. Все, на изи давай. На изи, чамбах. Давай. Да, отлично, давай. I'm dead inside. Вот так, хорошо. Так, и теперь вот так. Нет, да, я справился. Да я же профессионал в этой игре, реально, чуваки. Фух, у меня уже руки достаточно сильно размялись. Давайте попробуем пройти достаточно сильно много уровней. Так, вот эту штуку. Ай, быстрее. Черт, я не успел. Что-то меня подлагивает вот этот уровень, кстати. Что-то он слишком, наверное, большой. Хоп. Вот сюда и вот сюда. Давай быстрее. Так, хоп. Я успел. Так, паркурчик. Хоп. Да что ж ты будешь делать? Я на этих шипах дурацких помер. Хорошо. Так. Оп. Вот так. Да, все отлично получилось, все отлично. Прыгаем, что-то реально стало как-то подлагивать. Запрыгиваем на платформу. Подожди. Мне страшно. Я боюсь. Запрыгиваем на эту платформу. Отлично. Это хорошо, что нам пока что все легко дается. Так, я вижу коробку. Коробку сталкиваем на эту штуку. Сталкиваем на нашу кнопочку. Да, блин, что ж я такой корявенький. Давай, все. Да, блин, что ж так долго? Давай. Длинный путь, кстати, уровень называется. И правда очень длинный. Так, что ж ты будешь делать? Давай, сталкивайся. Так, ой. Нам снова нужно вот сюда, хоп. И активируем вот эту штучечку. Бум. И проходим дальше. Так, хорошо.
Мы прошли 12 смертей. Оп, это еще и не конец, вон чекпоинт стоит. Оп, оп, все отлично, собрал чекпоинт вот сюда. Так, перепрыгиваем через шипы. Это кто такие? Это кто такие, чуваки? Я вас не звал. Ой-ой-ой, подожди, они что-то больно бьются. Мне кажется, они будут больно биться. Так, хоп, все прокурили. Так, там я внутри видел коронку, нам ее нужно как-то забрать. Это что ж ты будешь делать, да я ж тебя не коснулся. Я в молоко упал. Фух, с трудом, да как-то я собрал эту коронку наконец-то. Можно теперь продолжать. Слушайте, как туда добраться? Я понял, давай. Да что ж ты... Не, короче, чуваки, знаете что? Ну нафиг эту корону, она мне все равно не пригодится. Это как ачивка, типа, я понимаю. Так, все, проходим через эти шипастиков и забиваем на эту корону. Потом я после записи ее обязательно получу, потому что, все-таки надо собрать корону. Это как, можно сказать, звездочки в всяких там играх. И поэтому я ее обязательно соберу просто после записи. Сейчас я не хочу долго морочиться над ней и все время перемонтировать. Вот так, оп, все отлично, мы прошли этот уровень. Ё-моё, я думал, что мы не пройдем. Так, все, наконец-то забираемся в этот портал. Бум-бум, чик-чик, борикстон, бум-бум-бум. Так, мы куда-то пришли. У нас снова уровень. Так, бум-бум-бум. Ой, это что за гигант? Так, у нас какие-то скобочки. Чуваки, это походу босс. А что он делает? Ай, чувак, что-то я не понял сразу, ё-моё. Надо было сразу сказать, что это босс. Сказали бы, что это боссик там, я бы сразу понял. Давайте вот так сразу ближе подойдем, наверное. Смотрите, вот так, хоп-хоп-хоп. Так, вот так, хорошо. Он рушит мост, смотрите. Да. Вот! Что-то это было так как-то легко, сильно. Ладно, я не рассчитывал, что первый босс будет настолько легким, но он был такой. Хорошо, все. Новое достижение. Complete World 1. Я прошел первый мир. Какой-то мир прошел. Хорошо. Мы прошли мир. За первую серию я не ожидал, на самом деле. Так, наш котоптиц куда-то упал. И он задал вопрос. И его какие-то затягивают белые частицы. Маленький, беги. Ну, я знаю, что ты не убежишь. Ай-яй-яй, смотрите, какая графика. Эй, бедный котик. Живи, котик. Это как похоже на какую-то маленькую какашку в космосе, на самом деле, сдали. Мы на новую планету пришли. Понял, принял. Ага. Чё сейчас? Ага, понятно, чуваки, это Грасси. Травка. Ну ладно, будем на этом заканчивать, потому что, уже и целую планету мы прошли. Я не ждал, что мы так много сделаем. Игра на самом деле легкая. Надеюсь, она будет такая же легкой, но Нихил Умора тоже была пока что легкая. А потом, мне кажется, они все станут такими прям хардкорными. Так, все, ладно, чуваки. Всем удачи, всем пока. А я котик. Пойду молоко попью.